Всем привет! Поздравляю всех с наступившим Новым годом. И первый в этом году обзор на печатную машинку. На этот раз гость из Швейцарии Гермес Бэби. Представленная машинка выпущена в 1973 году. Является одним из последних экземпляров этой модели, выходившей до 1976 года. Представлена модель была в 1935 году, и таким образом выходила она больше 40 лет. Является одной из самых долго выпускаемых моделей пишущих машинок. А самой долго выпускаемой, по моим наблюдениям, является вон она, Continental Standard, выходившая 50 лет с 1904 по 1954 год. Эту машинку мне в конце декабря прислали на перепайку на современную раскладку. Вот здесь нужно было сместить верхний буквенный ряд, была раскладка, и у Кен нужно было вставить сюда буковку С и сместить весь ряд вправо. Вот, была раскладка. И у Кен были буквы С и Э на этих местах. Вот, таким образом сместил этот ряд, припаял сюда, и вот две клавиши сюда припаял в верхний символьный ряд. Вот, также я припаял и несколько клавиш заводской пайкой, которые, по идее, не надо было трогать, но они были припаяны на заводе немного криво. Вот, поэтому строка получилась, мне нравится, более-менее ровная. Рассмотрим в этом видео функции машинки. Здесь ничего особенного такого нет. Расположение всех функциональных клавиш рычагов стандартное. Не отличается чем-то необычным, оригинальностью, потому что это была уже такая поздняя эпоха печатных машинок. Все такое стандартизированное. Итак, установка бумаги. Закладывайте сразу 2 или 3 листа одновременно. Прикладываем листы бумаги вот в эту прорезь. Вот здесь имеется такая шкала для ровности строки. Вот. Прикладываем сюда, одной рукой придерживаем бумагу, а другой рукой прокручиваем одну из ручек вала. Прижимаем бумагу вот этой планкой, перемещаем калитку в начало строки и можем печатать. Вот, владелец машинки установил такую прикольную ленту, пропитанную синей краской, а не черной, как обычно. Ну, вот такой шрифт, обыкновенный мелкий шрифт. Итак, символьные клавиши, здесь их, по идее, 44. Две клавиши верхнего регистра, при которой каретка проворачивается, кстати, как на Олимпе 8. Не поднимается полностью, а именно проворачивается ее вот передняя сторона. Вот здесь мы видим наглядно, что она не поднимается, а именно вот на этой оси проворачивается. И, разумеется, литеры здесь тоже требуются особые, вот как на Олимпе 8. То есть, например, если эта машинка на немецком, то есть ее просто русифицировать не получится. Нужны именно особые литеры с наклоненными плоскостями рельефа букв. Вот клавиша замка регистра для печати заглавных букв. Клавиша обратного хода, перемещающая каретку на один шаг в сторону начала строки. Справа селектор света трехпозиционный. Далее клавиша освобождения полей, тоже на своем стандартном месте. С помощью нее можно заходить за границу строки. Ну и на каретке, как обычно, все. Интервальный рычаг для перевода строки. Рычаг свободного хода каретки для свободного перемещения по строке. Селектор интервалов. Причем он выполняет даже этот рычаг сразу 3 функции. Селектор интервалов, замок каретки и свободное вращение вала. Так они вот все упростили здесь.
Вот, при минимальном интервале вал делает 2 шага, как обычно, при полуторном 3 шага, при двойном 4 шага. Если этот рычаг сделать к себе до упора, вот до нолика обозначенного, то вал будет вращаться свободно. И наоборот, если этот рычаг отвести до упора от себя, то каретка не должна фиксироваться. Ну, как-то так, вот. Получается, что шагово не фиксируется. Ну, это нужно делать при транспортировке машинки, вот, чтобы лишний раз не болталась каретка. Далее можно вот поднять такую опору для бумаги. 2 полюсновителя, левый и правый. Ставьте их поначалу по концу строки. В конце строки звучит звонок и срабатывает блокировка клавиатуры. Блокировка нужна, чтобы не зайти за лист. Далее щиток машинки таким образом снимается. Корпус машины целиком выполнен из пластика. До этого его делали из жести. Вот они, печатающие литеры. Вот буквоводитель, лентоводитель. Лента устанавливается следующим образом, вдевается в лентоводитель. Таким образом. При печати лента наматывается на одну из катушек, сматывается с другой катушки. Вот, видим, что машинка устроена уже довольно-таки просто, но при этом в работе довольно приятная. Например, вот ход клавиш в печати гораздо приятнее, чем распространенный у нас в России югославский Юнис. По крайней мере, здесь имеется четкая отдача литер, чего в Юнисе нету. Там именно клавиатура с ватой. Вот. От дорожной машинки требуется, чтобы она была, главное, легкой и компактной, и это хоть как-то печатала. Вот этим требованиям Hermes Baby более чем удовлетворяет. Даже печатать не как-то, а очень даже хорошо, приятно. Поэтому можно даже использовать ее как свою основную машинку. Кстати, такая точно машинка, такая точно модель была у известного отечественного поэта Иосифа Бродского, лауреата Нобелевской премии по литературе. Вот забыл рассказать про рычаг освобождения бумаги. Вот перемещаем его себе для того, чтобы бумагу вытащить. Этот рычаг отводит вот эту пластину с прижимными роликами от бумагоопорного вала для того, чтобы бумагу быстро вытащить. Вот. Машинка к нам, конечно, так официально не поставлялась из Швейцарии в условиях холодной войны и изоляции Советского Союза, но, тем не менее, она, ну, довольно-таки редко, но попадается на русском языке, чаще всего, вот как в этом случае со старой раскладкой, но ее вполне можно вот за день-два переделать на новую раскладку. Вот, можете обратиться вот ко мне с этой задачей. Вот, я возьму 3000 за перепайку машины со старой раскладки на новую. Или если требуется русифицировать машинку, я беру 5000, где требуется полная замена всех колодок с немецких на русский. Или если шрифт побитый, нужно поставить более новый, красивый. На этом все. Спасибо за просмотр. До свидания.